Когда беда стучит в твою дверь, как ты реагируешь? Однажды дочь пожаловалась отцу, что ее жизнь ужасна и что она не знает, как ей быть. Она устала от вечной борьбы и различных проблем. Казалось, что одна проблема была решена, но другая вскоре последовала за ней. Ее отец был поваром, он привел дочь на кухню. Он взял 3 миски и налил туда воды, затем поставил каждую на плиту. Как только 3 миски с водой закипели, он кинул в одну морковь, в другую миску яйца, а в третью кофе. Он просто варил все это, не сказав ни слова своей дочери. Дочь стонала и с нетерпением ждала, удивляясь, что он делает. Прошло некоторое время, и он выключил горелки. Затем взял морковь из миски и выложил ее. Он также вытащил вареные яйца. Потом он налил кофе в чашку. Повернувшись к дочке, он спросил: «Что ты видишь, дочь?» «Морковь, чашку кофе и яйца», — поспешно ответила она. «Посмотри лучше», — прошептал он, — «и дотронься до моркови». Дочка сделала это и заметила, что она мягкая. Затем он попросил ее взять яйцо и разбить его. Чистя скорлупу, дочь увидела яйцо вкрутую. Затем он попросил ее попить кофе. Этот аромат вызвал улыбку на лице дочери. «Как это понять, отец?» — спросила она. Отец объяснил, что морковь, яйца и кофейные зерна столкнулись с одинаковыми проблемами — кипятком. Однако все отреагировали по-разному. Морковь была твердой и крепкой, но в кипящей воде она стала мягкой и слабой. Яйцо было слабым и хрупким, пока оно не было помещено в кипящую воду. Тогда внутренность яйца стала твердой. Кофейные зерна были другие. Когда они подверглись воздействию кипятка, они изменили воду и создали нечто новое. «Кто ты?» — спросил отец дочь. «Когда беда стучит в твою дверь, как ты реагируешь? Ты морковь, яйцо или кофейное зерно?» Мораль такова. В жизни всегда что-то происходит вокруг нас, но единственное, что действительно имеет значение, это то, что происходит внутри нас. Благодарю, что дослушали до конца. Все, что думаете по этому поводу, пишите в комментариях.